Субтитры подогнал а

Субтитры сделал DimaTorzok

вот, блин, ну все будут на разденье, проверить никак. А, а, а права человека, это это права мы права. не засуем, мы засуем. Права в 14 году да, все, да. так да, законодатель, что есть, узнаете. Вы знаете, что это за человек, что что -то что -то за что человек его что надо хотя бы минимум так же эти... Здесь при все люди никто делать не будет. Раздевать, проверять, кто ты, да, у вас есть юридическое образование? Да. Знаете, что как причина следственная связь? Он не нарушал сейчас закон. Он ходил, снимал, скидывал, блядь, своим, сука, ДРГшникам, которые сидят сейчас на хате, трочат хуя, извиняюсь. Бля. Сколько тут человек, какие машины, какие номера реально. Бля. А вы сейчас его привезете туда и скажете, что ты делал? Я снимал видео. Это, не нарушает законодательство Украины. Да побачил. Вот так вот, будет. Вот так вот будет и все. Что вы тут а лепите я. на сказки, Что вы там с ней сделаете? <свят> Потом ваших типов мокрят на блокпостах. <свят> Вон там. Пусть положит телефон в карман хотя бы, пусть он там с ним ним Машина подходит. Она нахуй нахуй ад. Кого сзади не посадят, Вы видите, ну вы его видите. Вы наблюдаете, вы видите. Здесь на данный момент азовцы задержали одного человека, который ввел видеосъемку, фотофиксацию, поэтому получил по голове. Там в начале трансляции было видно, как азовцы нападают на сотрудников полиции. Уже все расходились и этой улице вот тут вот под деревом лежал человек полиция подъехала и сейчас хотят его отпустить якобы отвезти в рай отдел но азовцы хотят вызвать сотрудников СБУ Доступно, я думаю, журналисты опубликуют и сама сможешь посмотреть, в принципе. Задержали сепаратистов. Хотят СБУ вызвать. Снимал, фотографировал, видео снимал. Сотрудники не хотят вызывать СБУ. Хотя это их работа. Средство это оперативная группа. Наверное, к нам. Один успел сбежать, на ней были на автомобиле фасад. Номера, не знаю, запомнили, не запомнили. Один сбежал, другого успели словить. Полиция окружила. Было две потасовки. Первая, когда азота задерживали, а вторая, вот не давали полицейским посадить его в машину. Сейчас полицейские сделали круг. Не дают к нему пройти, хотя никто ее не пытался. Национальный корпус АЗОВ требует законности, чтобы этим человеком занималась СБУ, а не полиция. Потому что полиция сможет только отпустить его. Больше ничего. Thank you. Пожалуйста. А ну, у тебя пожалуйста. Ребята, давайте мы к машинам пойдем. Все, снимаемся. Снимаемся, значит, на базе у нас аптечки есть. Спасибо. Нам нельзя, нам нельзя, нельзя.

Я можу звертатися в Україні, коли <рес> громадяни розмовляють російською, він бачить, що я зазвичай поліціонери поліціонери повертаються дорогу, це російською. Це не просто в Україні. А <рес> ви <рес> українською власне? Так само. Отступок, раз на раз там теж І не буде. Друге питання. Англійську мову? Читав... Добре. ви, знати, ви... <кхі> тому, тому -то завал... добре знаєте? Англійську мову я добре не знаю. За словами вмію читати. Добре, прийді українську, ви повинні знати, яку читати. Тому закінчив школу на біблікіт. Тому, тому до, до вас прохання. Порозмовляйте зі своїми. Добре. Добре. Зі своїми Добре. працівниками. Скажіть, що зверталися до людей. Товарищі Гаврони, дуже приємно було познайомитися з вами. Тільки як ваше ім'я побачить? Олександр Володимирович. Запам'ятали. Олександр Володимирович, скажіть, а чому ваші співробітники спиною до комуністів стояли, а потім нас? Вам не безпека тим, що не Наші співробітники на раді... на, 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 на стоять обличкам по тієї сторони, звідки вони очікують нас. <плес> <Вони, плес> Они стояли идти, идти, идти. Они стояли, они в Сейчас, спасибо. Не важно, если не понял, кто тут окружили. Он охоронял всех. Но я понял. Я не могу сказать что нам куда Так что я как раз сказала. Если у вас будет...